Одна из целей это проверить реакцию стран НАТО политическую, вторая цель это проверить реакцию стран НАТО техническую и возможность уничтожения данных БПЛА. При этом мы видим, что на уничтожение вот этих там 4-5 БПЛА картонных э, было потрачен бюджет в десятки миллионов долларов на ракеты. Чи варто очікувати, що дрони РФ теперь регулярно будут порушивать повітряний простір країн НАТО? Как вариант периодически, да. да это 10 процентов, которые достигли своей цели, но они, к сожалению, наделали бед. Поэтому они будут бить в те места, которые находятся на поверхности. То есть это какие-то логистические склады, это топливные базы, которые находятся на поверхности, которые можно атаковать, найти с воздуха, изучить их вот и уничтожить. У нас просто ресурса не хватит. Вот именно этим россияне и, и пользуются. Друзья, витаю вас на канале Times of Ukraine. Меня зовут Сабадаш. С нами Сергей Флеш, специалист у радиотехнологиях. Пан Сергей, вітаю вас. Вітаю вас. Нещодавно над Польщею та Румунією зафіксовано проліт російських дронів у Польщі змогли збити лише 4 з 19 е, дронів, що викликало критику щодо готовності. ППО це випадкові залети дронів, якісь бій системі, чи це навмисна тактика і очікування реакції НАТО ні на самоділіта була умишлена дія зі сторони Російської Федерації. воно прислідувало несколько цілей. Одна із цілей – це перевірити реакцію стран НАТО політичну, Друга целя це перевірити реакцію стран НАТО технічні можливість уничтоження. данных БПЛА. И третья цель это перенести акценты на поставку вооружения с Украины на э, Европу. Теперь страны НАТО будут думать больше о том, как закрыть свое воздушное пространство. Конечно, их бюджет и возможности не бесконечны. И это, я боюсь, будет происходить частично за счет ухудшения поставок в Украину. Это как моя личная мысль и оценка. Эти БПЛА были сделаны из э, пенопласта и картона. То есть они не имели боевой части. Россияне понимали, что они делают. Поэтому, когда эти эти БПЛА обнаружили, без боевой части, понятно было, что это нельзя воспринимать как боевую агрессию, то есть это можно было трактовать как ошибку и, и так далее. При этом мы видим, что на уничтожение вот этих там 4-5 БПЛА картонных э, был потрачен бюджет в десятки миллионов долларов на ракеты, поднималась вся авиация, естественно, россиянам тоже было важно понять, как это все происходит, и теперь понятно, что странам НАТО надо принимать наш опыт, который у нас есть, а у них, у них его нет. А это с опытом повязано с тем, что польская система ПВО показала такий результат и лише четыре 4 шахеди с 19 -ти. Дело в том, что стрелять дорогими ракетами по миллиону долларов по пенопластовым БПЛА это как из пушки по воробьям. То есть это сработает, но оно неэффективно. Поэтому надо принимать наш опыт, когда мы работаем против шахедов, сразу многими способами комбинируя их. И только так это приносит эффективность, в том числе и по результату, и по стоимости. Чи варто очікувати, що дрони РФ тепер регулярно будуть порушувати повітряний простір країн НАТО? Як варіант періодичні да, тому що періодично буде существляться ця перевірка реакції Євросоюзу і і НАТО і ці дрони можуть бути по поприжньому пінопластові для того, щоб якби как бы, розслабідамнія і ослабити да, реакцію страна НАТО, в тому числі на такі тобто то снімія бойової часті МЗС Польщі закликало союзників із НАТО та ЄС збивати дрони та ракети ще над територією України? in them Насколько реалистичным є такой план, за яким захит сбивать російські российские ракеты и дроны над Украиной и как он будет втілюватися? Ну, на самом деле, радиолокационные системы часть ракет, не могут работать на большие расстояния, на большие территории, но мне кажется, что сбивать что-то над нашей территорией, ну не знаю, это не совсем правильно, разве что это будет с точки зрения нашей координации и нашего взаимодействия с нашими воздушными силами, то тогда это возможно. Речь идет о том, что будут ракеты, опять же повторюсь, на нашу территорию. Історію залітати, тому що технічні радіолокасовні комплекси дозволяють це робити, і ракетні системи вглублять нашої території на небольшой, ну, строїтелям небольшого расстояние. Скільки часу знадобиться їм, їхнім військовим для, те, для того, щоб навчитися збивати шахеди? Тому що ми бачимо, що вони, ну... не то, что не умеют, они не знают, что с ними делать. Ну, смотрите, мы начали бороться с страйками шахедами, самые первые. Россияне до сих пор не могут перенять наш опыт на протяжении там уже года, потому что это связано со многими техническими организационными процессами. Точно так же у стран НАТО не получится это сделать быстро, потому что э, изучить тактику можно быстро. Вот создать вот эти все подразделения мобильных огневых групп по всей стране и организовать ихнюю работу и взаимодействие всех э, систем вот этого причем там задействованы и вертолеты, и авиация, то есть и на это технически понадобится достаточно много времени, то есть и это не один месяц. Аж 19 прилетов было по Тропильский тест. Насколько тяжко захистити критичную энергетику от влучань шахедов? Проблема здесь в том, что у нас очень много подстанций самых разных, самого разного уровня, самого разного значения. И когда идет массированная атака, россияне используют именно эту тактику. Они поняли, что сейчас единственный вариант пробить наше ППО, и они также могут сделать это с любой страной мира, с любым городом мира. Потому что когда шахеды залетают, стоятся на круг вокруг города, одновременно, например, 100 шахедов пикируют, атакуют, то ни одна система ППО мире не может такую нагрузку, она просто перегружается выдержать. Поэтому также они атакуют наши объекты инфраструктуры, пытаясь пробиться массово. Например, там запустили на Трипольскую ТЭЦ, условно говоря, 100 шахедов, из них там 10 долетело. Да, это 10 процентов, которые достигли своей цели, но они, к сожалению, наделали э, бед. Бороться с этим можно классическими способами нашими, это защита РЭБом объектов объектов инфраструктуры, критическая для того, чтобы шахед не смог находить цель. Но у нас сейчас есть с этими большие трудности, потому что россияне устанавливают китайские антенны очень мощные, которые борются с нашим РЭБом, то есть и нам нужно более оперативно наращивать наш РЭБ, чтобы им противодействовать. Плюс это закрытие этих объектов, то есть вокруг системами, например, мобильных огневых групп, но опять же я повторюсь, наша сложность, и не только с наша сложность, сложность в том числе и россиян, что у нас таких объектов много. То есть если мы начнем с вами перебирать все энергостанции, подстанции, ключевые точки распределения газа, сейчас россияне атакуют тяговые постанции, электровозы, железную дорогу, то есть вот эту инфраструктуру, таких объектов очень много. И закрыть их абсолютно все в стране тоже сложно. Если говорить про критичную инфраструктуру, какие объекты первоочерговые может стать мишенью? Э, мишенью может стать успешно все то, что находится на поверхности и то, что легко поражать, потому что поражать закрытые, укрытые хорошо цели могут только баллистические ракеты или крылатые ракеты с большой боевой частью. То есть да, относительно легко поражается то, что находится на поверхности. Это объекты энергетики, которые тяжело укрыть, потому что, например, если мы наши трансформаторы обнесли мешками и укрепили, то вот антенна, не антенна, а электрическое коммутационное поле, где находятся реле, воды, выводы, оно везде открыто, его технически невозможно закрыть, оно так построено и спроектировано. То есть, и самые разные подстанции тоже находятся на поверхности, которые вроде как не имеют ключевого значения, имеют значение районного, а не городского и не областного уровня, но все равно но ну, они критические даже структуры. Газораспределяющие станции, ну, соответственно, та же самая железная дорога, которая двигается по поверхности, а не по земле, мы понимаем, что она тоже уязвима. Поэтому они будут бить в те места, которые находятся на поверхности. То есть это какие-то логистические склады, это топливные базы, которые находятся на поверхности, которые можно атаковать, найти с воздуха, изучить их вот, и уничтожить. Пан Сергію, ви вже зазначили, що дійсно зараз новим якимось об'єктом є залізниці і возлові станції, і вокзали. Як важко збивати такі цілі? Цілі які? які атакують залізниці, вокзали, Це... возлові станції. Ну, смотрите, я считаю, что наша правильная тактика, она единственная правильная, с учетом того, что россияне выбрали стратегию массовой атаки определенных объектов, когда они залетают, делят, например, объекты на важные, неважные, на важные объекты, они атакуют группами. Здесь единственная тактика, это не допускать вообще залета через наши границы шахедов внутрь страны, для того, чтобы дальше они не могли выполнять свои действия такие. То есть это надо достигать зенитными дронами, эшелонами э, в один-два уровня для того, чтобы они вообще не могли сюда залетать. То есть Залет шахеда и пролет шахеда до критического объекта инфраструктуры надо будет тогда считать форс-мажором и сбивать в аварийном ну, плане, в экстренном. Поэтому закрыть, опять же повторюсь, почему такая стратегия? Потому что технически и физически невозможно закрыть абсолютно все в стране. Да? Вы представьте себе масштаб. То есть мы не можем каждую железнодорожную станцию там, и каждый трансформатор на железной дороге, и каждый какой-то мостик переезд поставить там мобильный огневые групп. У нас просто ресурса не хватит. Вот именно этим россияне и, и полюют. Бороться. Но, тем не менее, мы пытаемся бороться, пытаемся это делать. И, опять же, повторю, что у нас в стране самый большой опыт в работе против э, ударных БПЛА. Э, я был в Европе, я общался с представителями стран Западной Европы, которые военными, которые отвечают за противовоздушную оборону, и они все признают, что у Европы все нету опыта нашего, потому что если, например, какую-то европейскую страну, особенно небольшую, атакуют одновременно в один день тысячу воздушных целей, это будет коллапс для них точно так же, как и для любой страны. К этому надо быть готовым, к, это надо, к этому надо подготовиться, потому что, например, Например, страны Западной Европы они понимают, что наземным путем Россия к ним не дойдет, потому что на пути их находятся такие гиганты, как Польша, как Германия, которые на земле способны остановить Россию, то вот по воздуху это риски. Если такие БПЛА полетят коридором где-то вдоль моря и атакуют, это будет проблема. Поэтому страны европейские тоже к этому готовятся и перенимают наш опыт. Пан Сергей, а что делать людям, которые в потязи Їдуть тривога, невідомо, куди будуть ну, стріляти, які цілі, що робити їм. Тому що от навіть в Калинівці я здетонувала заряди. ну і... Жертв не было, но все-таки ну, такие травмующий и очень небезопасный момент. Ну, на самом деле здесь все люди, заложники ситуации, они по большому счету, на, на счету находятся в поезде, им с этого поезда некуда деваться, поэтому здесь больше надо рассчитывать на организационные предупредители, меры со, со стороны служб, в том числе и экзаменации, которые будут выполнять. Например, люди могут выходить из поезда, поезд может останавливаться, либо наоборот проезжать какие-то участки более быстро, ну потому что мы можем посоветовать пассажирам в поезде, только что, только э, пригнуться и лечь, например, на пол в проходах где-то, возможно, для того, чтобы минимизировать э, повреждения от, например, осколков стекол и возможных каких-то осколков, которые будут пробивать обшивку вагона. Это единственное, что может сделать человек, который находится в поезде, это опуститься как можно ниже. Пан что вы думаете с приводу новых тактик? Шахеды, которые сейчас летают, в Киеве, они летают очень низко и очень тяжко их увидеть. Несколько декілька днів вже тривога в Києві оголошується, потім нібито шахет збивають, Потом снова винда появляется. Ну, зачастую мы видим, что это э, мы не понимаем, это шахеты или не шахеты, простые жители это тоже не понимают, это БПЛА и м, примерно на 50 это БПЛА ложные, это те самые герберы, которые залетели в Российскую Федерацию, только о, не в Российскую Федерацию, прошу прощения, герберы, которые залетели э, на территорию Польши, они также залетают сюда и они на борту имеют радиомодемы, ихняя задача вести днем разведывательную деятельность, разведывательную активность, то есть даже если такой э, гербера будет сбита, все равно она надеется на то, что какую-то часть информации во время полета она успеет передать. То есть они летают с камерами опять же повторю, с радиомодемами, вот таким я даже покажу, как он выглядит, он стоит такой на борту радиомодем, и он передает на Россию напрямую через цепочку ретрансляторов в воздухе информацию, которую удастся собрать. Поэтому те шахеды, ну, БПЛА, да, условно, которые летают днем, это большей частью разведывателей БПЛА, не несущие нам угрозы, но мы, тем не менее, на, реагируем на все как на боевую угрозу, потому что мы до конца не понимаем, что может быть внутри даже вот такого пенопластового БПЛА. Потому что в последнее время мы там находили внутри, к сожалению, заряды боевые. Треба бути готовими, що Путін ударить прямо по Раді, сказав нарде Роман Костенко чи підвищується градус війни настільки, що слід чекати обстрілів урядових будівель та центру столиці. Ну знаєте, це то, що росіяни називають какими-то красними метками або красними лініями, тому що звісно, ми відповімо симметрично, і нас є чим відветить і, і як ответить. Тобто впевненість росіян, що не закрили там Москву і Подмосков'я наглухо, в чим можна, тобто, ну, можна поставити під прижила. если на это будет знаете такая критическая необходимость и политическая цель поэтому я думаю что российская федерация к этому не дойдет потому что они очень хорошо понимают вот эти вот методы силы которые мы можем им противопоставить это как наш ответ сейчас по нпз на их ответ на удары по энергетике, которые россияне, как мы видим, не способны защитить все свои НПЗ, потому что часть наших ударных БПЛА пролетает даже сквозь несколько уровней их защиты и наносит ущерб. Пане Сергею, когда варто ожидать наступной массовой атаки, чи планируется что-то на 7 жовтня? На, самом деле ни один эксперт, и ни один аналитик не может предсказать, когда будет удар, потому что об этом знает только Российская Федерация, которая его планирует. То есть мы можем сказать, когда точно будет удар 100%, только по активности частот дальней авиации стратегической и про объективным признаком, когда мы видим перемещение БПЛА, ракетоносителей на какие-то позиции. Тогда мы точно понимаем, что в ближайшие сутки что-то будет. Когда э, к нам приходят данные разведки, данные от партнеров, то есть до этого предсказания там что-то будет на праздник, не на праздник, это все непредсказуемо. Мы видели, сколько таких было экспертных мнений, сколько, десятки раз, сотни, да какие десятки, сотни раз вот эта вот атака россиян переносилась, ее ожидали, то есть поэтому точно сказать вам никто не может, когда это произойдет. И, дякую вам за разговор, дякую вам за вашу работу и до следующей встречи.